Весь год трудился я не зря, пора в дорогу мне. Последний лист календаря остался на стене. Последний лист календаря остался на стене. Чтоб елочка под Новый год надела свой наряд, игрушки я беру в поход, подарки для ребят. Игрушки я беру в поход, подарки для ребят. Подарки детям я вручу, ведь нет меня добрей. Награды лучше не хочу, чем радость всех детей. Награды лучше не хочу, чем радость всех детей. Белые снежинки кружатся с утра, выросли сугробы посреди двора. Стало от снежинок улица светлей, только одеваться нужно потеплей. Просто невозможно зиму не любить, скоро будем бабу снежную лепить. Если на прогулке в снег мы упадем, встанем, отряхнемся и опять пойдем. Привезут из леса елку в детский сад, Дед Мороз поздравит с праздником ребят. 10 раз в неделю мы считаем дни, чтоб зажглись скорее яркие огни. Дорогие мои, хорошие, поздравляю вас с Новым годом! Хочу искренне пожелать тепла и уюта вашему дому, здоровья и радости вам и вашим близким, добра вам, сил, тепла, неба мирного, сердечного покоя, светлых будней и праздников в наступающем году. Ваш настоящий Дед Мороз.